серой рыбки. Жили-были рыбки в аквариуме. Их было 6 штук. Красивые, цветные, золотая, зеленая, красная, желтая и синяя. А вот 6-я рыбка была серая. Из-за этого с ней никто не играл, только дразнили и называли ее серым слизняком. Серой рыбке было очень обидно, и она поэтому сторонилась других рыбок. Ей больше нравилось быть в сумрачном углу и наблюдать через стекло аквариума за рыжей кошкой. А рыжая кошка тоже часто смотрела на рыбок и даже облизывалась, показывая свой розовый язычок. «Какая же она добрая! Как она нас любит! Даже язычок показывает! Ей хочется каждую из нас поцеловать!» — объясняла себе поведение кошки серая рыбка. Иногда кошка вплотную приближалась к аквариуму, и тогда серая рыбка любовалась ее зелеными глазками. Кошка грациозно выгибала спинку, выпускала коготки, и серая рыбка восхищалась. «Вот кто бы мог мне стать настоящим другом!» — думала серая рыбка. Ей так было тяжко от одиночества. Рыбки вокруг целый день играли в догонялки, потом в прятки, потом снова в догонялки. А рядом за ними наблюдали зеленые кошачьи глаза. «Да», — говорила серая рыбка кошке, — «тебе, конечно, тоже одиноко. Ты тоже ищешь себе друзей, но ты большая и не поместишься в нашем домике». Серая рыбка всем сердцем сочувствовала одинокой кошечке. «Даже несмотря на то, что ты такая красивая и яркая, все равно ты почему-то одна». Так она жалела кошечку. Однажды случилось вот что. Кошка поднялась, наклонилась над аквариумом и засунула внутрь лапу. Цветные рыбки бросились в рассыпную. «Ух ты! Она решила поиграть с нами в догонялки!» — обрадовалась серая рыбка. Но, увы, кошка ее почему-то не замечала. Она играла исключительно с цветными красивыми рыбками. И серая рыбка заплакала. «Ну что ты опять грустишь?» — спросил краб. «Лучше бы сестрам своим помогла». «Так они же меня прогонят. Вон они как хорошо играют. Самое обидное, что их новая подруга тоже не хочет со мной дружить». «Кого ты называешь подругой? Кошку, что ли? Она опасная хищница. Еще минута, и кто-то из этих глупышек окажется в ее животе». Серая рыбка удивилась словам краба и задумалась. А тем временем внутри аквариума начался настоящий шторм. Огромная кошачья лапа была тому виной. «Не понимаю, почему кошка меня не трогает? Я ведь совсем рядышком. Она, наверное, меня все же любит и жалеет», — прошептала маленькая серая рыбка. «Детка, она просто тебя не видит, потому что ты серого цвета. Ты сливаешься по своей окраске с водорослями и камешками. Ну, хватит уже говорить глупости. Пошли спасать твоих подружек. За мной!» — сказал краб и пополз в сторону кошачьей лапы. А в этот момент кошке удалось сцапать самую яркую и золотисто-желтую красавицу. Золотая рыбка отчаянно затрепыхалась. «Ой, ой, ой, на помощь!» От такого зрелища у серой рыбки от жалости сжалось сердце. Она рванулась вверх, подпрыгнула, взвилась над водой аквариума и шлепнула хвостом по зеленым глазам кошки. Одновременно произошло еще одно происшествие. Краб вцепился острыми клешнями в лапу кошки. Кошка взвизгнула, разжала когти и отшатнулась, как ужаленная, отпрыгнув от аквариума подальше. Золотая рыбка была спасена. Цветные рыбки опасливо стали выглядывать из своих норок. Затем подплыли к спасенной сестре. Но она пока не обращала на них внимания. Она смотрела по сторонам. Серую рыбку, как всегда, было трудно различить в темных уголочках аквариума, а крабы и подавно. Золотая рыбка нашла своих спасителей и сказала: «Давайте дружить. Вы мои настоящие друзья». Подоспевшим подружкам золотая рыбка сказала: «Вот с кого надо брать пример. Серой рыбки и крабика не в красоте оказывается счастье, а в добром-добром сердце. А яркая краска, как стало ясно, не всегда во благо. В этом отношении серая рыбка находится в более безопасном положении». Все жители аквариума согласились с этим выводом. И с этих пор серая рыбка стала душой аквариумной компании, а краб стал главным советником.